Чтобы во время бега побольше дышать носом, существуют такие вот разные штуки. Например, у меня расширитель для носа, он магнитный, клеится два магнитика и такая дуга надевается. Ноздри немножко расширяются и дышать реально носом лучше, удобнее. Есть еще разные пластыри, есть какой-то внутриканальный расширитель, но я взял такой средний. Что я вам скажу? К сожалению, вот именно эта модель, она только на 4 километра хватает, потом от пота просто отклеивается. И вот так, но 4 километра я дышу только носом. Это очень круто. То есть реально помогает для того, чтобы практиковать дыхание носом во время бега.